профешн я і я ваша дівчина блонда. Сьогодні ми зустрічаємося з секс-символом Латвії. Тільки на день в Україну і відразу ж на зустріч з дівушкою блондою. Як можна познайомитися з дівчиною, ведь однозначно вони реагують на тебе вже як на звізду. Все про мрії та захоплення Маркуса Рівни. Грудь українська сразу видно ніорожоним взглядом. Сузі неочікуваний сюрприз. Відкрасення романтика для неперевершеної блонди. Я, когда бежала по ступенькам, бы пыталась повторить ä, правильное приветствие, как нужно на почти нашем родственном языке говорить привет. Это будет «Лабден». Лавдіен, почти як Лабутен. Маркус Ріва, 29 років, народився у Латвії в місті Сабіле. Маркус не просто співак, він композитор та автор текстів більшості своїх пісень. Має актерский досвид та час від часу працює у якості моделі. Он уже у нас, между прочим, взялся в девочки на миллион. Он у нас был мальчиком, единственным на миллион. Вночі як діджей диджей Маркус, грає в клубах. Вдохновляюсь, когда я вижу, що что... Люди про все забывают, танцуют, ну, как никто не смотрит. А вранці с покусливой рива вдосконалює своє прикрашене татушками тіло виснажливим боксом. Надо быть в форме, надо выдержать больше, чем час концерта. И, несмотря на такую мега-занятость, он находит час на выучение мов знаю английский, латышский, латышские языки, немецкий. ...та ведения властного влогу. Привет, с вами Марк Зрива, и у меня есть новый влог, смотрите. Папарацци завжди помечают его в отточении красивых и ведомых женок. Однако в Украине спивак здобув славу после клипов «Тату» та «Красиво-сильно». В «Тату» снимали, да. Мы долго говорили на площадке о том, что там какие-то будут поцелуи. К сожалению, взаимодействие... Істрі, так і не пройзошло. Співак Маркус Ріва зі своєю відеороботою «Красива, сильна» кілька тижнів поспіль утримувався на перших сходинках чарту у головному хід параді країни. І я вам маю зізнатися чесно. У моєму трек-листі він також займає перші сходинки, тому що «Красива, сильна» – це просто девіз усіх дівчат. Німавці яскраві глянцеві роботи кращий режисер Європи Алан Бадоєв. Не можеш тронути за лісово так, Ти можеш стора. и вот так вернуться. Это полный диалог. Это большой профессионал, это и человек, который с 15, насколько я знаю, лет сам по себе артист, сам себя и моя продюсирует, моя и моя менеджментом моя занимается, моя и с 11, по-моему, лет в хоре. И То есть, есть это человек, который вырос для того, чтобы быть артистом. Я все готов разделить с тобой, только ты не со мной, ты моя табу. Слушай, я рада, что мы наконец-то встретились. Я знаю, что я у тебя очень рад. тяжелый график, и э, очень много дел, тем более сейчас, потому что я знаю, что ты очень хочешь представлять Латвию на Евровидении. Это было неплохо, потому что это очень огромная платформа, где я, как артист, могу mm -hmm. себя показать где-то еще. Адже украинский сердца талановитый латвийский спевак уже под коры. Очень приятно, что здесь это как-то очень хорошо принимает. Нету -то, та, так, что фу, он вообще не умеет говорить, и я вообще ничего не понимаю, что он говорит. Забиваю на небо свою, Хлопець, який не было, то зайшов з обкладинки журналу, зізнається. Если честно, я ни раз не был на обложке журнала. Он очень красивый. Блин, меня прям даже закомплексовал, когда я его увидел. Может быть, где там. 44-ї страниці. така безпосередня сором'язливість навіть у відомих жінок українського шоу-бізу викликає бажання оголити марку саріву сьомкі був теж дуже Наталі на і Вона придумала, що Маркус має бить голий. Тож співак красень не був проти. Адже я люблю експерименти, тому що через експеримент ти теж можеш щось відкрити. Він встановив не на холі. Навірно, що в кожному парні є внутрішній хішні. Акула это прямое попадание, мне кажется. Там, где он перекрывается кепками и розовый лаковый костюм. Это очень смело. Ну и э, по поводу э, клиповых видеоработ. Я знаю, что все это делал Алан Бадоев. Папа, все вот эти вот сочные классные клипы, где безумно красивые девушки, кстати, наши модели, артистки, певицы. Если честно, я думаю, что песня «Красивая» сильно была написана Маркусом после знакомства с нами. Маркус, привет! Я знаю, что ты сейчас готовишь еще одну работу с Аланом, да? Да. Сейчас э, уже мы написали несколько новых треков. Вместе с Маркусом готовим сейчас э, два новых сингла. Один из синглов будет продолжать тенденцию красиво-сильно э, по саунду, по звуку, по энергетике. И вторая песня, это будет совсем другая тема. То есть это будет более глубокий маркус и какие-то более, скажем так, интересные взрослые переживания его. На Маркус много работает, поэтому часу на особисте життя майже не вистачає. Та коли мова заходить про жінок, говорить, що дуже цінує простоту. Иногда просто есть слишком много все, там есть гучи, пучи, Мучи, и смучи, и все. И ты смотришь и думаешь, почему? Я, например, даже не представляю себе, как вот ты, как человек известный, красивый, модный музыкант, как можно познакомиться с девушкой, ведь однозначно они реагируют на тебя уже как на звезду. А, и да. это вот так, та вот маленькая проблема. Вот есть такой плюс, что, например, клип Красивый сильно» да. у меня был чуть-чуть другой образ, я был блондин, там, да, с да. глазами и все. Я как-то особо не думал о том, чтобы из него делать синие глаза у блондина, просто мы отталкивались от того стиля, в котором Маркус существовал в тот момент. А так девушки, ну, например, сейчас они, может быть, даже не узнают. Я свой не такой так что будьте осторожны и не делайте плохие штучки и дручки. Это очень очень прикольная штучка. Я могу использовать. Найбажаніший співак СНД ни с кем не встречается. Однако, как справжній человек, не перестає мріяти. Звісно, про байки. Я люблю скорость. Я не боюсь от скорости и хочу э, этот лету уже купить себе мотоцикл. Ты научиться ездить или ты уже умеешь ездить на мотоке? На я, мотоцикле? Я когда-то ездил на скутер, у меня был скутер, но мотоцикл. Это в Европе. В Европе вообще принято ну, ездить да, на таких да, да. машинах, это нормально. Но на мотоцикл, вот я только что вернулся из Бали. Круто, классно, жарко. Ой, правда. Там тысяч миллион скутеров и тысяч миллион такие красивые мотоциклы, что я вообще следил так. Все, я сделаю права в этот год, чтобы я мог летом уже кататься на мотоцикле. Mm. Я вообще страшно боюсь и скутеров и мотоков, да? но я знаю, где в Киеве oh. можно купить классные мотоциклы. Поэтому я тебе предлагаю отправляться уже быстрее в магазин, потому что нас там уже ждут. Чтобы ты мог оседлать, попробовать и поездить на мотоцикле. Далее у моя про Девушка-блонда знакомит Маркуса Риву с легендарным гитаристом. Хочу научиться играть на гитару. Да просто зараз. Байкерские пригоды Блонды там Маркуса. Находимся вместе. Дзень. В первую очередь для Маркуса Ливы, конечно же, потому что э, я ничего особо сильно не знаю про мотоциклы. А я я только... тоже не знаю, еще. А ты не знаешь тоже? Я только <свят> знаю, что мне нравится. Ему не нужен байк. Ну точно нет. Либо же нужно петь другие песни, какие-то другую музыку создавать. Поехали, поехали <свят> тогда смотреть. Видишь, везде написано, что нельзя садиться на байки, да, нельзя... Как не... раз хочется как уже раз садиться. Как раз хочется мо... садиться, но видишь, нельзя. Прежде чем садиться на мотоцикл, нужно пройти хотя бы элементарные азы. Но это больше такие, как с фильмов, да? Это фильм реально мне вспомнить что мы в последней части Терминатора и Трансформа, да. и что-то такого. Да. Это Шарли Нет, это... Кейт это, Мосс. Это... Да? Да. Mm -hmm. В юности, это mm -hmm. она тут хороша еще. э э э я просто как человек, который научился кататься на велосипеде в 22 года, а ты умеешь ездить только на скутере, мы на два таких супербайкера. Ну, ладно. И едем в Латвию. На мотоцикле много девчонок не повозишь. Нужна большая машина, в которую он бы посадил много девчонок. Нет? А ты помнишь клип Канни где Ким Кардашян еще катается? Нет, я даже его не смотрела. Ну вот, посмотри. Эй! Каким продачем Кенни Уэст, где да. они типа ездят. Да. Надо посмотреть. Я сегодня смотрел Любионцы, новый, видео. А, я видел, да. О, я вообще в шоке. Ну, песня, честно говоря, понятно. Она поет там о чем-то о своем Лузиане, mm -hmm. Видимо, о африканских проблемах в этом регионе. Да, но э, как вот человеку, который русскоговорящий и вообще в этой не находится, то очень сложно понять вообще к чему. Очень да. нужная песня. Ну, картинка классная. Маркус, смотри, я реально нашла то, что мне кажется, твоя тема. Смотри. Вау, какая крошка здесь, смотри. Милашка. Милашка, прям в украинских этих... И грудь украинская сразу видно невооруженным взглядом, вот просто вот на лицо. Это девочка с красивой синий клип. Да, точно. Сьюзи. Эльзи, знаешь Океан Эльзи? знаю, Сьюзи. Сьюзи. 75 да. тысяч. пришел на его концерт. У нас на Мадонну пришло 40 тысяч, на Мадонну, а на него 75 тысяч. Вау, я тоже mm. тогда... Буду Обязательно сидеть. сходи, ты что? Я... Мы все идем на концерт Вакарчука. Я тебя отвезу на мотоцикл с Сузи. Класс. Слушай, ну если уже мы нашли твой супер байк, да. то нам нужно найти однозначно ну, да, супер такой я же не буду Потому что ты такого не будешь. Блин, это реально будет круто, если он так будет ездить на байке. Ну, только штаны может надеть. Потому что об трубы можно обжечься. Пед час выбору одягу наша девушка-блонда в первую чергу турбуется про беспеку. Нужно всегда иметь при себе шлем. Да. В разных ситуациях. Мы поняли друг друга, правильно? Обязательно шлем. Маркус точно все срозумил. О, боже, да, это круто. Такой матовый черный шлемчик. Черный – это же самый яркий цвет. Ну штати я, ти я все. так дуже круто смотриться. Що стосується власного гардеробу, тут Маркус Ріва надає перевагу. Саме любима штучка це кожний штани. У кого то є десять пари джінсум'яєсіпари кожної штані. Лайкарокста like я yeah! у якості діджея ріва неодноразово грав на фешн-показах. Тож стиль для співака має неабияке значення. В поп — это очень важно, чтобы музыкант был какой-то модный. В последнее время я полюбил черный цвет, не знаю, поэтому у меня в доме очень много черной одежды, но я очень открытый для всяких коллабораций. Инстаграм. О, Инстаграм. Как вообще социальные сети? Ты адекватно к ним относишься? Сейчас Инстаграм, например, это твоя визитка. Я сейчас на тату-салон. Кичен тату, -салон. Kitchen tattoo, да? <laughs> Я, на <laughs> меня рисует вот, не надо твой резюме, там, что, что, что ты делал, не делал, Ссылочка. но там все видно. Ты, ты, выступал там, ты участвовал там, ты и записал такой трек, mm -hmm. ты слушаешь такую mm -hmm. музыку. Я очень рад, что у меня есть очень много. Подписчиков у тебя много. Я, кстати, в том числе. И мне нравится вообще твой профайл, потому что очень красивая картинка. Зачем вообще э, все му мужчины покупают мотоцикл? Чтобы самоутвердиться и привлекать внимание девушек. А с его внешностью не нужно привлекать внимание девушек. Ему и так все отлично. Ну, у него все, и так, с этим порядок полный, мне кажется. Я, звісно, понімаю, що сьогодні вешу нас день. Ми целый день снімаємо, вилітаємо везде, Поэтому є ще один сюрприз для тебе. Приватний урок з Сергієм Чантурия. Корифей українського року, культовий віртуоз гітари. Сергій Чантурія є легендарним законодавцем інструментальної музики. Його надихають жінки, а власні творіння він присвячує дружині та дітям. Как вообще правильно, сети сторони ліседі. Левша, с этой, а, атак... это тоже, да, левша-правша? Да, Лев, которые переучат там, как <с удобно. Я понимаю, что на этом празднике жизни я лишняя, но я буду здесь неподалеку подглядывать за вашими уроками на гитаре. Маргус, хочется поиграть на гитаре, научиться или... Научиться, но, если честно, я только пару раз потрогал гитару, когда-нибудь в жизнь но так ни разу не играл. Наша задача так, чтобы человек видел гитару, не просто играл, Я просто відео гітару і в конічному тоді починав писати свою музику. Ось це найголовніше за мене. Попробуй. Це гітарка она мне с 85-го года. Віш ми розлісували тут в японському стилі. такая. Вот. Ну аби розслабити та налаштувати свого учня на потрібний лад, Сергій Чантурія почав з мелодійної лірики. Красиво. Маркус чудово грає на роялі, тому навіть не уявляв, що грати на гітарі буде тяжело сложно. Саме головне з гітари достать нірву. Щоб нерв доставати. Тож законодавець власної методики все ж таки навчив Маркуса базовим прийомам. И доводит так ты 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 да ты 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 по каждой струне та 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 и все поем вот эти начальные упражнения мы с тобой выучили. да <laughs> что надо учиться учиться учить учиться и дома заниматься ну что Леночка да. Спасибо тебе за этот прекрасный день. Что Спасибо тебе, Ты, ты мне тоже очень много нового показал. Uh -huh, uh -huh. И хочу тебя подарить, может быть, не этот реаль. Хотя очень симпатично. Но хочу посвятить тебя свою песню. Этим утром красишь, ты свои ресницы. Идеальное лицо, что только снится. Твоим формам пусть завидуют их мысли Ведь с твоим телом красится страницы глянца Тебе не важно, что подумают соседи С друзьями будешь этой ночью веселиться Ты уверена в себе это принцип Ни перед кем не сможешь больше ты раскрыться а ты красив сильно, и взгляд не оторвать Ты просто дива, дива, мужчины без ума Ты хотела просто любви отдаться вся Но ты красив сильно, не видят у тебя это вообще так круто, ты знаешь, я думаю, что даже кавер-версии, скажем, да, в медленном исполнении, она звучит вообще очаровательно. И вообще это было спето специально Маркусом Римой для моя профессия, ну и, конечно же, для девушки блонды. Поэтому как бы эксклюзивно. Пал я говорю тебе спасибо. Спасибо тебе. <с> Очень чудно. Тільки у моя Профешн». ексклюзивний випуск до свята весни і краси про найулюбленішу зірку мільйонів. Усе про найяскравіші луки Тіни Кароль за 10 років творчої кар'єри. Кажеться вабчені що Тіна діта на який ризик йшла на співачка заради стильних перевтілень. Та чим тіні кароль вдалося викликати сльози у завжди стійкого Макса Барських? Тільки у моя Профешн» на М1.